красота. Жалко, что не лето сейчас. Ну и не зима. Кстати, камушек-то уже теплый. Вот, по крайней мере, в районе топки. Вот у меня тоже этот самый камень стоит на паркете. Ничего. Да он снизу-то холодный вообще. Вот эти вот камни, вот эти вот, они у вас никогда теплые не будут. Ну там ноги, да, холодные сами. Там никакой ноги. Вообще вот, конечно... Понимаешь, нет, не в этом даже дело. У него излучение вот... Краска пошла. Я... Краска пошла дымить. Ну да, у меня тоже первый раз это было. Лишь бы она не накопила потолок. Не, здесь количество ее совсем чуть-чуть вообще. Ну, даже если накопит, пока есть этот самый. А вот эта пластмасска не расплавится точно? Ну это родная. Тут, Да, они поставили, да. Может, это родная, когда боковой выхлоп, да, тут выпущали сейчас? Внимание. Ну это вообще, Просто машинально. Что-то... А на тех, на которые другие контуры, там же две регулировки всегда. На заднюю тоже регулируют. Не на всех. на заднее что? Ну, Даже это... здесь нету контур, регулировка одна. Да? Одна. Ну, Одна. А регулировку, если ты имеешь в виду вторую, которая на вторичный дожиг, это не у контура. Да. Ну что, в принципе, все. Все. Можно загружаться и открывать пиво. да. Поехали тогда. С Богом. Ребят, это самое. Ну, я не думаю, что будут проблемы, потому что у меня такая штука, поэтому...